что, если я скажу вам, что вам не придется учить эти слова, потому что вы их уже знаете? Вы уже догадались, что речь сегодня пойдет о заимствованиях из французского языка. Французские заимствования представлены почти во всех областях жизни, и некоторые слова так прочно вошли в русский язык, что лишь немногие знают, что они на самом деле являются заимствованными. Французский язык был неотъемлемой частью русского общества в XVIII веке. Многие учебники 30-х годов XVIII века были написаны на французском языке, и обучение во многих учебных заведениях велось на этом языке. Идеи французских просветителей оказали сильное воздействие на жизнь русской интеллигенции. Драматическое искусство также находилось под французским влиянием. В то время примерно половина книг, переведенных на русский язык, были французскими. Эти книги были одним из важнейших источников французской лексики. В XIX веке многие галлицизмы либо были унаследованы от латинского, либо образованы от латинских основ на французской почве. Многие дворяне говорили и писали в 20-е годы XIX века и по-русски, и по-французски. При переходе в русский язык иностранному слову необходимо приспособиться к его структуре фонетически, морфологически, графически, лексически и семантически. Поэтому, естественно, оно звучит не так, как на языке оригинале. Однако можно выделить многие суффиксы, которыми обладают слова. Мы говорим сейчас о существительных, в основном пришедшие из французского. Помада, une pommade, sérénade, une sérénade, cascade, une cascade, marinade, une marinade, mascarade, une mascarade, parade, une parade, raffinade, une raffinade, façade, une façade, voyage, un voyage, camouflage, un camouflage, maquillage, un maquillage, plage, une plage, fusilage, un fuselage, bandage, un bandage, virage, un virage, vitrage, un vitrage, garage, un garage, découpage, un découpage, drainage, un drainage, collage, un collage, massage, un massage, montage, un montage, paysage, un paysage, personnage, un personnage, pilotage, un pilotage, sabotage, un sabotage, tricotage, un tricotage, équipage, un équipage, épatage, un épatage, étage, un étage. Гран-при, гран-при, буквально большой приз, главная награда, диван, диван, меломан, меломан, пеликан, пеликан, ресторан, ресторан, от глагола ресторе, восстанавливаться. Ресторан буквально место, где восстанавливают силы проголодавшиеся. Роман, роман, фонтан, une fontaine, шарлатан, шарлатан, анкета, une enquête, en face, напротив, банкет, банкет, жанр, genre, канарейка, канари, авис канарис, птица канарская, а Канарские острова, кстати, происходят от латинского канария инсуле, означающее буквально собачьи острова. Канва, канва, грубая холщовая ткань. Канделябр, канделябр, лиана, une liane, манеж, манеж, манера, une manière, манжета, une manchette, panneau, panneau, rendez-vous, rendez-vous, скандал, scandale, une avance, avance, опережение, balance, une balance, romance, une romance, trans, une transe, chance, une chance, ensemble, un ensemble, вакансия, une vacance, финансы, des finances, шампанское, une champagne. Шампань – это название французской провинции, где выращивали соответствующий сорт винограда и изготовляли из него вино. Шансон, une chanson, песня. Планшет, une planchette, от французского planche, доска. Транш, une tranche, ломать, кусок. Траншея, une tranchée, от французского глагола trancher, разрезать, отсекать, отрубать. Аспирант, un aspirant, вариант, une variante, лейтенант, lieutenant, антракт, une entracte, галантный, galant, карантин, une quarantaine, изначально. Место, где 40 дней держали в изоляции от других людей, приехавших из зараженной местности. Пантомима, une pantomime, фантом, фантом, призрак, привидение, элегантный, élégant, ассортимент, un assortiment, монумент, un monument, орнамент, un ornement, пациент, patient,
Президент, président, tente, une tente, шатер, палатка, фрагмент, fragment, alimenté, des aliments, от латинского alimentum, пища, корм, апартаменты, un appartement, менталитет, une mentalité, acrobate, un acrobate, pirate, un pirate, salade, une salade, atelier, un atelier, аттракцион, une attraction, буквально притяжение, привлечение, délicatesse, une délicatesse, буквально нежность, изящество, изысканность, изысканное лакомство. Желатин, une gélatine, катастрофа, une catastrophe, платформа, une plateforme, sécateur, un sécateur, sympathie, une sympathie, théâtre, un théâtre, amulette, une amulette, baguette, une baguette, ballet, un ballet, béret, un béret, billet, un billet, bracelet, un bracelet, vinaigrette, une vinaigrette, jaquette, une jaquette, gilet, un gilet, cabinet, un cabinet, casse-tête, un casse-tête, omelette, une omelette, pincette, une pincette, secret, un secret, squelette, une squelette, sujet, un sujet, tête-à-tête, un tête-à-tête, tourniquet, un tourniquet, fourchette, une fourchette, буквально вилка. Poète, un poète, poétesse, une poétesse, silhouette, une silhouette. Азот, un азот является новообразованием химика Лавуазье. Грот, une grotte, пилот, un pilote, флот, une flotte. Маневр, une manœuvre, chef-d'œuvre, un chef-d'œuvre. Абориген, un aborigène, гениальный, génial. Легенда, une légende. Гобелен, un gobelin. Plein air, un plein air, буквально открытый воздух. Combinaison, une combinaison. Mayonnaise, une mayonnaise. Résultat, un résultat. Résumé, un résumé. Saison, une saison. Серьезный, sérieux. Шезлонг, une шезлонг. Буквально длинный стул. Актер, актриса, un acteur, une actrice. Volontaire, un volontaire. Doubleur, un doubleur. Liqueur, une liqueur. Marauder, un maraudeur. Partenaire, un partenaire. Sapeur, un sapeur. Souteneur, un souteneur. Barrière, une barrière. Bijouterie, une bijouterie. Bonbonnière, une bonbonnière. Galerie, une galerie. Dessert, un dessert. Jongleur, un jongleur. Intérêt, un intérêt. Intérieur, un intérieur. Conserve, une conserve. Loterie, une loterie. Minéral, un minéral. Parterre, un parterre. Parfumerie, une parfumerie. Persona, une personne. Première, une première. Terrassa, une terrasse. Torchère, une torchère. Ferie, une féerie. Firma, une ferme. Fougère, une fougère. Bordeaux, Bordeaux. Comfort, un confort. Optimiste, un optimiste. Паспорт, un passeport. Porte-monnaie, une porte-monnaie. Буквально то, в чем носят деньги, кошелек. Портрет, un portrait. Sorte, une sorte. Force-majeure, une force majeure. Буквально непреодолимая сила, чрезвычайное обстоятельство. Марионетка, une marionnette. Пипетка, une pipette. Ракетка, une raquette. Рулетка, une roulette. Таблетка, une tablette. Тарталетка, une tartalette. Шарлотка, une charlotte. Étiquetка, une étiquette. Акварель, une aquarelle. Binocle, un binocle. Vanille, une vanille. Vestibule, un vestibule. Caramel, un caramel. Console, une console. Meuble, un meuble. Médaille, une médaille. Modèle, un modèle. Morale, une morale. Pédale, une pédale. Portefeuille, un portefeuille. Роль, un rôle. Руль от французского глагола rouler, ездить, вращать. Стиль, un style. Туннель, un tunnel. Фестиваль, un festival. Vitrine, une vitrine. Cabine, une cabine. Limousine, une limousine. Margarine, une margarine. Никотин, une nicotine. Заимствовано в конце XIX века, производная от Нико, фамилии французского посла в Португалии, благодаря которому во Франции стали разводить табак. Рутина, une routine.
bidet, bidet, variété, une variété, décolleté, décolleté, dossier, dossier, gelée, une gelée, carré, carré, квадрат, кафе, кафе, кашне, кашне, буквально прячь нос, клише, клише, колье, колье, крем-брюле, une crème brûlée, буквально обожженные сливки, макраме, макраме, мулине, мулине, неглиже, неглиже, небрежный, беспорядочный, неопрятный, папье-маше, папье-маше, буквально жеванная бумага, пенсне, pince, protéger, protéger. От французского глагола защищать. Souffler, souffler, буквально дутый. Tirer, tirer. От французского глагола tirer, тянуть, вытягивать. Tourner, une tournée. Filet, filet, pailler, foyer, chalet, chalet, chaussée, une chaussée. Бистро, бистро, кашпо, кашпо, буквально спрячь горшок. Метро, метро, пальто, пальто, шапито, шапито, буквально колпак. Бетон, бетон, бульон, бульон, бутон, бутон, жетон, жетон, капюшон, капюшон, купон, купон, mauvais ton, mauvais ton, буквально дурной тон, невоспитанность. Павильон, павильон, плафон, плафон, буквально потолок. Салон, салон, тампон, тампон, фасон, une façon, флакон, флакон, шампиньон, шампиньон, любой гриб, не только шампиньон. А вот шампиньон по-французски будет champignon de Paris. Ботинки, une bottine, полиглот, полиглот, брошь, une broche, галоши, une galoche. Агрессия, une agression, пассия, une passion, буквально страсть, пенсия, une pension, профессия, une profession, авиация, une aviation, акция, une action, галлюцинация, une hallucination, имитация, une imitation, интонация, une intonation, коллекция, une collection, миграция, une migration, овация, une ovation, оккупация, une occupation, оппозиция, une opposition, позиция, une position, провокация, une provocation, продукция, une production, традиция, une tradition, accessoire, un accessoire, emploi, un emploi, voile, un voile, couloir, un couloir, mémoire, des mémoires, réservoir, un réservoir, répertoire, un répertoire, situation, une situation, tatouage, татуировка, un tatouage, trottoir, un trottoir, абажур, un абажур, буквально приглушает свет, абсурд, un absurde, garniture, une garniture, tour, un tour, concours, un concours, ressource, une ressource, mansarde, une mansarde, bordure, une bordure, velours, un velours, manicure, une manucure, friture, une friture, aventure, une aventure, brochure, une brochure, gravure, une gravure, coupure, une coupure, ouverture, une ouverture, chevelure, une chevelure, bureau, un bureau, carburateur, un carburateur, miniature, une miniature, nature morte, une nature morte, буквально мертвая природа, purée, une purée, surprise, une surprise, boutique, une boutique, косметика, une cosmétique, наркотик, наркотик, оптика, une optique. Не забывайте ставить лайк под этим видео, ведь именно оно продвигает мои другие видео, и тем самым я понимаю, что делаю все правильно и продолжаю в том же духе. Да, также кнопочка подписаться находится внизу. Подписывайтесь, чтобы не пропускать новые интересные видео, посвященные французскому языку. Салют!